И когда в Беларуси будет олимпийский чемпион по фигурным катанию, то с Брестской в области. уполненные судьи республиканского першинства у Барановицким лядовым палаце прошел другий этап першинства Республики Беларусь по фигурным катанию «Зорочка». Споборництвы по фигурным катаниям сярод и Делчат Зорочка проводятся с 2003 года и являются одним из головных стартов сезона для перспективной молоди краины. Першинство республики проводится у три этапы, переможцы яких традиционно выходят на столичный лед. И тады. вызначаются не только лепшие юные спортсмены, а и лепшая школа фигурного катания. На барановицкий лед вышли коля 200 юных фигуристов из усей страны. Баранницкие выхованцы минского тренера Романа Федорова у республиканским турниры удельничают четвертый год. До призовой тройки добраться покуль не удается, але все на переде. Уполнены юные фигуристы. С каждым годом гэты пригожий вид спорту притягивая все больше и больше детей. Я занимаюсь пять лет фигурным катанием, и мне нравится фигурное катание, потому что здесь можно за ним э, за... получать много медалей разных и... И да, очень все красиво и хорошо. Я научилась ну, улыбаться, э, танцевать на льду, э, прыгать прыжки. На этих соревнованиях ну, все хорошо откатали, у всех были волнения, все получили удовольствие. Хорошие дети растут сейчас. И по мастерству уже в таком возрасте, с двойными прыжками, с хорошим скольжением. Это все благо построенных дворцов спорта. Ведомый тренер Яуген Тарасов в Беларусь приехал на початку 60-х. Один из тех, кто стоял для вытока у белорусского фигурного катания. Юны пылнены, перспективы добрые, але могли быть еще лепш, коли бы был мощный тренерский склад. Катков много, а тренерский состав не очень-то увеличивается. Здесь надо будет руководству фигурного катания и вообще Министерству спорта на это обращать внимание. По выниках с поборництва вызначены лепшие у трех взрослых группах. Большинство переможцев и призеров – представники Минской и Пружанской школ фигурного катания. Если будет олимпийский чемпион, будет из Брестской областью. Здесь пять школ фигурного катания у вас. У вас фантастическая образ. Третий этап зорочки пройдя у Гомили у Лютым. Финальное ж пройдя на столичном льоде.